Добрый вечер, подружки, мои стройняшки. Время еще рано, 16:49, но мне нужно собирать абрикосы с огорода, так как сегодня приехали с турбазы. Ну и все, как говорится, дела никто не отменял. Сейчас покажу, что у меня на ужин. Стройняшки мои, вот она, вкуснятина, которую, как говорится, привозим мы с турбаз. Это шашлык индейки. Он по сей день очень-очень-очень сочный. Очень вот такой вот. Не сухой, ничего. Вот прям видно, что прям вкуснятина. Как вы любите, когда я ем на камеру для вас. Еще обязательно возьмем кетчупа. Здесь прям капелюшки нам хватит на всю эту красоту. Вот смотрите. Вот столько. Вот. Насладиться, получить удовольствие. Как это? Шашлык без кетчупа. Отвал башки.